Ну вот, короче, раскатили тракторок. Все очень просто. Сюда домкратик. Ну, сюда бы желательно бы два, конечно, или что-то такое с площадкой, чтобы он не качался. Вот он качается. Вот. И он, видите, он подложил сюда полежку. На один бок как бы вот его наклонил. Вот меня наклонил на один бочок так. И все стоит. Ну и все. И далее раскручивать будем все вот это. Эти крышечки все снимем. Потом вот эти гаечки. И вот эту часть снимем. И доберемся мы как раз вот до подшипника вот этого вот. Вот она. Все это шелупонь, все это дело переберем. И погнали дальше. Вот у меня усиленная муфта. Алюминиевыми пластинами. С одной и с другой стороны. Как-то так.